Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Евгений Божьев. Часто люди задают вопрос, как бороться с кашлем. На самом деле все очень просто. Существует два вида кашля. Первый кашель идет, мы кашляем, когда раздражается гортань, вот в этом месте, да, и тогда кашель вот отсюда. Здесь саднит что-то, здесь першит что-то, и тогда мы кашляем отсюда. Этот кашель убирается легко и просто. Это такое соднение раздражения, как правило, связано с воспалением, со снижением местного иммунитета. Соответственно, он убирается чем? Сверху шарфик, тепло, чтобы расширить сосуды, чтобы пустить туда кровь. И внутрь каждые 15 минут чашка горячего чая с малиной. И так пару дней все у вас пройдет. Весь кашель вас за это время пройдет. Другой вид кашля, кашель, который идет из бронхов, из легких. Почему он появляется? Он появляется, потому что идет застой в бронхах. И именно этот застой, когда идет раздражение слизистой бронхов, и бронхи не могут его оттуда, чем раздражается, идет раздражение, оттуда откашлять, вот, его нужно просто убрать, то есть восстановить нормальный бронходренаж. Для этого есть упражнения, в йоге, кстати говоря, упражнения, о котором я уже неоднократно говорил. Нужно сделать максимальный вдох с подъемом рук как можно шире, то есть раскрыть грудную клетку по максимуму, да, и потом резкий выдох с ударом предплечьями по реберной дуге и с максимальным выдохом. Резкий вдох, надули как можно больше, и резкий выдох. И вот так вот сколько-то раз повторить. Это упражнение как раз и улучшает бронходренаж. Вот. То есть вот делая вот это упражнение, вы восстанавливаете отток из бронхов, и соответственно вот с его помощью вы уберете вот этот второй тип кашля. Вот и все. Две вещи, которые нужно сделать, чтобы не кашлять. Если вам этот ролик понравился и показался вам полезным, вы узнали из него что-то новое, то я предлагаю вам написать это в комментариях под этим роликом, поставить лайк, и можно подписаться на этот канал. Если вы хотите узнать больше, и у вас есть еще какие-то вопросы, пожалуйста, тоже можно записать в комментариях. И переходите на этом канале, под этим видео есть ссылочка, как записаться на видеокурс онлайн «Школа здоровья». Переходите туда, пожалуйста, милости просим, там все разбираем гораздо более подробно. На этом я прощаюсь с вами, всего вам доброго, до нового видео.